Добрый день, меня зовут Львов Антон. Я занимаюсь каминами и барбекю в Санкт-Петербурге и Ленинградской области. На данный момент мы находимся на объекте, в строящемся доме, и мы закончили свою работу. Приношу извинения небольшое за то, что здесь не все так прибрано, но это не чистовая фотография и не чистовая фотосессия. Иногда мы вынуждены сдавать камины именно так. И уже где-то через полгода или через год, возможно, заказчик будет заселяться на объект, и здесь уже будут красивые фотографии. Данный объект чем интересен? Тем, что это 6-метровый камин, который расположен в двухсветном пространстве. Нижняя облицовка выполнена из мрамора Венеция Деликата, и она сделана в состаренном виде. В качестве топки мы используем кассету Астов 83-57, по-моему, если мне память не изменяет, и она может работать как в открытом виде, так и в закрытом. Но в закрытом, естественно, огонь будет немножко повеселее. Верхняя часть камина отделана по всему периметру кварцитом Кортечча. Весь материал в 2-сантиметровой толщине. Все стыковки под 45 градусов, поэтому вы не увидите на углах никаких швов. То есть мы сводили во время монтажа обе каменные панели, и шов спрятан у нас внутри грани. Латунная полоса — это настоящая латунь патинированная, сделана под бронзу, и обрамление камина вместе с вент-решетками выполняют технологическую роль. Для того, чтобы свести два типа камня, желательно использовать какую-то вставку технологическую, и, соответственно, после монтажа низа и после монтажа верха вставляется вот эта вставка декоративная, которая является немного и технологической. Вент-решетки у нас всего две, наверху справа и слева, размером 200 на 300. Выполняют роль для отведения теплого воздуха изнутри камина, так как эта вся конструкция полая, и она вообще, это полностью металлокаркас, как нижний, так и верхний, который собран для того, чтобы термокороб был жестким, и этот термокороб, опять же, он защищает металлокаркас от нагрева. Поэтому здесь сэндвич такой: в самом внутри, в глубине, два слоя утеплителя, дальше идет металлокаркас, слой гипсокартона, Кнаус Сапфир мы используем, и уже на этот гипсокартон монтируется облицовка. Соответственно, верхняя облицовка, она установлена на специальные мощные металлические клыки, чтобы она висела в подвешенном состоянии и не передавала вес на вот эту достаточно хрупкую нижнюю часть. Верхнюю часть впоследствии будут отделывать маляры. Наша ответственность на этом заканчивается. Ну и, соответственно, вот такой вот интересный проект. Как вы видите, очень интересно, можно смонтировать камин колоннообразной формы в двухсветном пространстве. Давайте тогда еще пройдем по задней части этого камина. Соответственно, здесь мы видим, так как он полностью облицован по периметру, мы видим сплошную стенку, мы смонтировали ее без разделения, как нижнюю, так и верхнюю, несмотря на то, что мы рядом с колонной монтировали. Это было достаточно сложно, но мы с задачей справились. Вот. И, соответственно, подиум выполнен по периметру, чтобы визуально подчеркнуть то, что это подиум. Потому что первоначально заказчики хотели только впереди язык, но я настоял на том, что необходимо сделать небольшой отступ и сформировать вот такой подиум. Соответственно, подиум тоже склеен из 20-мм материала, шовчик спрятан внутри грани, и даже получилось нам сформировать такую широкую фаску, как вы видите, она 80 мм на 15, для того, чтобы придать этому подиуму немного более интересный вид. И, соответственно, нам это удалось. Получился вот такой вот объект. Теплый воздух уже идет.